Добрий ночі, це підпільна імперія. Проект, де кіно серед іншого, є привід поговорити з відомими людьми не лише про те, що хвилює їх, але й про те, що хвилює нас. Дізнатися, що дивляться ті, на кого дивимось ми, як власне кіно допомогло їм знайти себе, якщо допомогло. Спершу скажу про кіно, яким ми, яким ми переглянемо сьогодні. Воно називається Едвуд, біографічна драмеді про найодіознішу фігуру Голівуду. 50-х років минулого століття режисер Едвард Вуд фільмував так, наче між ними братами Люм'єр не існувало взагалі жодного режисера. Едварда Вуда називали найгіршим режисером в історії світового кіно, і цілком справедливо важко знайти безглуздіші сценарії ніж ті, за якими знімав Едвуд. Та професійна неохайність згодом перетворилася на естетичну програму. Вуда вже по смерті нарекли королем кіносміття чи трешу. Історію найгіршого режисера зафільмував чи не найкращий Тім Бертон. Роль Еда Вуда він довірив Джоні Депу, і той вперше утвердився на екрані як гарантовано великий актор. На інші ролі були запрошені Сара Джесіка Паркер, Патріція Аркет, Білл Мюррей. Але другим кастинговим попаданням після Депа є актор Мартін Ландау, який грає роль культового Бела Лугоши, голівудського актора угорського походження, зірку всіх знакових фільмів жахів німого кіно. Як вам таке? За допомогою Еда Вуда на дві години перенесемося у золоте століття Голівуду. Тамтешнє кіно завжди цінували чомусь саме французи. Тож будемо дивитися його разом із Матю Арденом, виконавчим директором французького інституту в Україні. Матьйо Арден, директор французького культурного центру, активно популяризує українське мистецтво за кордоном. Матьйо – трудоголік побожнює читати художні романи і російську класику, а також годувати стравами французької кухні своїх українських друзів. Улюблені фільми Літо 42» 42-го» і незнайомка серед нас. Улюблені режисери Бертран Таверніє та Гаспар Ноє. Йому подобається актриса Мелані Гріфіт. Щоправда, ще до численних пластичних операцій. Обожнює Україну її атмосферу жінок, клімат, культуру і природу. Зізнався, що українці значно добріші за французів. Добрий вечір, Спасибо, що прийшли. Долгий. Глядя на вас, хочется выглядеть, ну как-то хоть немножко вам, в общем, быть подстать, вот. А теперь я смотрю на себя и на вас и думаю, что мы как герои фильмов Жан-Пьера Это наш зрительный зал. Мы вас позвали на необычное кино, которое называется Эдвуд. Вот биография наихудшего когда-то казалось, так, наихудшего режиссера в истории мирового кино, который превратился, значит, ну, в такую знаковую персону, добавившую в эту мировую кинокультуру чего-то, ну, каких-то дополнительных красок. Вот это парадокс. Почему именно французы больше других не просто любят, а умеют ценить и вообще понимают так глубоко американское кино? Вы себе никогда не задавали такой вопрос и не давали на него ответ? Нет. Никогда я себе не задавал такой вопрос. Не знаю, может быть, потому что мы тоже, у нас хорошее кино, и, может быть, тоже вы заметили, что очень часто американцы делают ремиксы вот нашего кино. Э, наверное, потому что мы понимаем друг друга. Я, я не знаю. Но это правда, что американское кино пользуется большим успехом у нас. А наше кино, может быть, не для такой широкой публики, тоже там пользуется успехом в, в Америке. Вот мы сейчас посмотрим историю про бедную жизнь, которая подана под углом комедии, но жизнь это бедная от того трагичная. Значит, и поговорим и про эпоху 50-х и про Золотой Голливуд. Угу. Важная для вас, как и для француза, тема. И для нас, как э, людей, которые могли только наблюдать со стороны за прекрасной жизнью в прекрасном Париже или за другой жизнью в Лос-Анджелесе. И поговорим, в общем, и про Тима Бартона, и про фигуру Эда Вуда, и есть ли вообще какие-то эстетические критерии в кино, на которые стоит равняться. И про кипучую деятельность французского культурного института, который подарил им возможность живьем посмотреть на Жюльет Бенош, Фанни Ардан, Депардье, Венсана Кассели. И пищу бог весть кого. Какое количество звезд принесла нам французская весна так, что мы до сих пор не можем опомниться. И понимаем, что значит, это еще не конец этих десантирований, этой высовки, высадки культурных союзнических войск на наше вот это дикая э, дикое нормандское Побережжя. Дивимось стрічку а, Едвуд а, в Підпільній імперії разом із Мактью Арденом. І а, сподіваюся, у вас буде можливість його очима подивитися на цю уникальну епоху Золотого Голівуду а, і на цю трагічну і комічну персону найгіршого режисера в історії кіно. Ми подивилися Еда Вуда про те, як ви встигли помітити цей фільм, не лише екранізована біографія найгіршого режисера в історії кіно, це стрічка про магію кіно і водночас дана великим майстрам кіноекрану – екрану Белі Лугуші, Орсону Велсу та іншим. Бартон замовчує справжню долю Вуда, яка є класичним прикладом не перемоги американської мрії, а її краху. Вуд спився грошей на кінострічки. Він не мав, був змушений фільмувати порно і писав детективи під жіночим псевдонімом. Із власного будинку його вигнали разом із дружиною та п'ятьма собаками. Він помер у 1978 році на квартирі свого друга. А, на той час ми було. 54 роки. Вот такая трагичная история, которую нам дают как комедию. Что вы скажете по поводу увиденного? Вы знаете, во-первых, я был э, удивлен, когда вы мне просто предлагали посмотреть такой фильм. Американский фильм. Э, я думал, вначале, наверное, будет французский фильм, и нам придется вот, прокомментировать французский фильм. Это было удивление и приятное удивление. Я смотрел этот фильм, который я не знал совсем. И я не могу сказать, что я вначале был в восторге. Почему? Во-первых, потому что напоминает те фильмы, которые мой отец нам, с нас, с, с, с братьями, с сестрами заставлял смотреть, когда я был маленький. Во-вторых, я понимаю, что, да, смешной фильм, с одной стороны, но с другой уже понятно, что уже готовится трагедия вот Эдварда Вуда. Понятно, что у него нет таланта не очень, скажем, хотя он уже сам придумывает эти спецэффекты. Вот это начало. Понятно, что просто он не не будет. Да, в фильме рассказывать о том, что первых успехов первый успешный фильм. Ну, понятно, что это уже последний, потому что это, конечно, не от него зависит, а от главного персонажа, который уже умер. И, ну, актер я имею в виду. И поэтому я не знаю, я был... Я потом искал, что можно сказать о таком фильме. Это интересно, потому что это, он был снят а-ля а а а а а а 50-е годы или 40-е годы. И, и, и успешно, действительно. Потому что Джонни Депп показывает, наверное, это первый раз, это в 95-м году, да? что он настоящий талантливый актер. До этого он был в сериалах, я помню, еще в 80-е годы. Но это не было понятно, что он такой талантливый. А вот в этом фильме он вот. показывает, что он умеет играть по-настоящему. И он играет, как играли в 50-е годы. Мартин Лан Ландау. да, конечно. Это точно. И потому что он напоминает, конечно, вот эти ужасные фильмы, вот э, ну, фильмы ужасов, э, э, которые я смотрел тоже. Вот, а когда интересно, я вот, что это... вы заставлял Дракула. Отец смотреть? Дракулу Иди... заставлял? Нет, ну я смотрел, когда я был маленький, да, я помню. И а я... Как это происходило? Это папа вас в кинотеатр водил? Нет, у нас уже, вы знаете, был телевизор, вот, и мы смотрели, был один канал, и показывали вот по пятницам вечером, и мы смотрели все вместе. И я не могу сказать, что я очень любил такие фильмы. Э, они меня пугали. И я не очень любил. Я не знаю, тоже они хорошо показывают, в каких условиях жили вот эти люди вот в 40-е 40 годы в Америке, недалеко от Лос-Анджелеса. Вот. Видите, как эти дома очень домики, бедные, не очень хорошие. Не знаю, и тоже то, что мне кажется очень интересно в этом фильме, это о судьбе актеров потому что вот этот старый актер, который был очень известным, он живет, он наркоман, он живет в ужасных условиях, это тоже интересный подход, хорошо показывает, ну какова судьба у многих актеров. Они известные, их обожают, а потом их почти забывают, и это очень тяжело жить после, после того, как ты был известным. Всегда говорят, что две системы, две киносистемы, французская и американская, они очень сильно отличаются. Вот Оливия Саяс, с которым мы в начале года так посчастливилось мотивовать поговорить, значит, сказал, что американская система какая-то очень такая, говорит, все плохо организованная в том смысле, что они бюрократы ужасные, у них пока все подпишет, все это долго, у нас как-то все это гораздо проще и быстрее. Я не могу припомнить сейчас вот ни одной французской биографии французских актеров, кто бы прожил такую трагическую жизнь, как Белла Лугаша, кто бы пережил свой собственный талант. Вот подумал, почему-то про Сим Симону Синьоре или Ива Монтана, но нет, и они, в общем-то, до конца были людьми популярными, и они вроде бы не выпали Это из этого а, круга жизни, да, потому что Монтан ушел, в общем-то, ну не то чтобы на пике популярности, но он ушел очень популярным культовым для французов артистом значит после трагического случая на съемках, когда он простудился и попросту умер от воспаления легких. Ну, вы меня извините, но мы говорим о, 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 о людях, которые да, действительно и, и были известны, даже когда они у, у просто умерли и после даже смерти они вот продолжали. Но это э, меньшинство, понимаете, а большинство, сколько мы их просто не знаем. Но, наверное, очень много актеров немножко работали, были известны, а потом исчезли. Вот. И мы просто про них ничего не знаем. Ну, то есть это тоже, это тоже случается, да, вот... Ну, даже, конечно. Даже, даже в этой экологичной французской киносистеме, где... Кажется, к людям не относятся так цинично, как это происходит в американской киноиндустрии. Ну, конечно, вот, конечно, и это вот и в кино, и я даже думаю о об эстрадных звездах, которые поют, всех любят, обожают, а потом они вот даже о них даже ничего больше не знают, например я ее очень уважаю, но Патрисия Касс, например, у нас, э, никто ее не знает сейчас. Вот это, э, она талантливая, но это... Я всегда говорю, что э, мы неверные люди. Значит, французы, они любят, они обожают, а потом они забывают. Почему? Я не знаю, мы такие люди, версатильные, к сожалению. А здесь наоборот, когда вы любите, это на всю жизнь. А мы совсем по-другому, к сожалению. И, наверное, поэтому все думают, что французы э, такие любовники, такие вот. Потому что, да. Это мы, миф. Мы как да, ну мы как пчелы, понимаете. Вот один цветок, наслаждаемся, потом другой. Это, наверное, так. Есть у нас такое, конечно. И возвращаясь опять к Вуду и американскому кино, здесь появляется фигура. Орсона Уэллса, который, ну, в общем-то, да. на склоне лет нашел пристанище именно во Франции. Ну, он колесил по Европе, жил везде, ну и, в частности, э, во Франции. Вот э, у вас к нему какое отношение? Это Он входит в круг ваших киноинтересов или нет? Вы знаете, он, конечно, э, значительное лицо в мире кино, это точно, потому что э, он много придумал. Вот. Э, ну, опять вот это специалисты, и я не специалист, о нем э, редко, довольно часто вспоминают. Но во Франции, по-моему, практически никто не знает, что он существовал и что он играл такую роль. Вот параллели, которые у меня возникли в голове сейчас, что здесь, в Украине, как и во Франции, люди испытывают симпатию к неудачникам, в отличие от США, где неудачника просто презирают. Это вот неудачник. Вот это мне кажется, или действительно есть эта симпатия, да, но любят французы неудачников, таких вот каких-то эстетически правильных неудачников, таких вот каких-то сломленных, но художников, спившихся, опустившихся. Нет? Когда идет речь о, понимаете, о герое, ну, я имею в виду о главном персонаже, в романе, в фильме. Это точно, это правда, потому что вот эти персонажи, они вызывают, конечно, сострадание. Это, вот, это важно. И для э, э, французского зрителя это очень важно. Вот. Ну, я не могу сказать, что кинорежиссеры, например, которые не, не, неудачные кинорежиссеры, вызывают симпатию. Так что все-таки это успех это важно. До определенного момента, значит, были эталоны французских звезд. Вот Жан-Поль Бельмондо или Ален Делон. Да, такие вот иконы. Но это идеалы. Да. Или там Ив Монтан. Значит, прошло время, и ассоциации с понятием французский режиссер переместились в область, значит, таких фигур, как э, Лео Каракс, э, значит, или таких прожженных гуля, как покойный Гийом Депардио. Да таких вот, которые бы были всегда пьяны, носились бы на мотоцикле, устраивали бы какие нибудь эпатажные выходки, выглядели бы как клашары. И это уже превращается, как у Эдварда, в такую эстетическую программу, да? Вот человек выглядит, вот, вот, вот он выглядит так, как будто бы он мылся три раза в жизни и живет под новым мостом в Париже. Когда вот есть такие идеалы, как Ален Делон, Жан-Поль Бельмондо, они красавцы, они играют прекрасно, у них прекрасная жизнь, да, но они так далеко от нас. Нам нужны, это понятно, вот актеры, может быть, кинорежиссеры, театральные режиссеры, которые не так далеко от нас, которые с которыми можно регулярно сравнивать и думать: "Ой, я вот". Он напоминает такого человека, которого я знал. Он меня тоже э, напоминает. Тоже это это ключ просто успеха, я так удачи вот и поэтому. Э, Гиом Пардье, например, его я знаю, вот женщины его очень любили. Почему? Потому что э, он символизировал ребенка э, или даже молодого, ну, молодого взрослого, который страдает которого не любят, и которого можно любить, и можно помогать, который мож... которому можно помогать. Это тоже стратегия э, агентов, которые э, хотят, чтобы актеры были э, популярными, известными, любимыми. Это тоже играет роль. А вот с, <с... <с...> Патриком Девером, героем другой ну, эпохи, да. та же история была? Или он был, правда, в жизни таким, таким страдальцем? Ну, наверное, все равно он страдал, он покончил с собой. значит судьба конечно такая ужасная, трагическая. Вот. Он был известным, он был богатым, все девушки бросали на него, бросались на него, вот думали, что он э, тоже сексуальный герой, потому что вот, его... но все равно он покончил с собой, наверное, он он страдал, да, это точно. Я не я его не знал лично, но, наверное, но не все такие, поэтому это тоже важно. А что вы смотрите? Вот как как часто вам дома? С вашей занятостью удается сесть и посмотреть какое-то кино. Я смотрю э, фильмы ночью. Я читаю и смотрю фильмы. Э, э, есть фильмы, которые я люблю смотреть, которые я могу несколько раз. Это какие? Названия? <звы> я могу. Я, э, например, есть такой фильм. Э, По-моему, люди будут удивлены. Но это Я обожаю актрису Мелани Гриффис. Но до того, как ее э, прооперировали, и она так изменилась, она была такая красивая, такая сексуальная, так хорошо играла. Э, потом она, я ее больше просто не узнаю. Я не знаю, кто она, но вот. Э, но есть, например, Walking Girl. Я обожаю этот фильм, потому что она, во-первых, прекрасно играет, и это тоже она символизирует э, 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 вот этих мельких людей которые работают и которые в конце концов находят лучшую работу лучшую ситуацию вот в обществе потому что они работали вот. есть тоже она тоже играет в другом фильме называется по-французски я так перевожу может быть это иностранка среди нас она вот э, э, в полиции работает. И э, вдруг э, было убийство у евреев в Нью-Йорке, и она там э, ищет э, просто убийцу. Очень хороший фильм, и она там прекрасно играет. Вот. Я, да, я, наверное, когда-то в кавычках, был влюблен в Милане Гриффит. Ваша фигура здесь ассоциируется как <coughs> еще, среди прочих, не просто как, э, как руководитель э, самого главного, значит, главной культурной институции, обожаемой нами Франции в Украине, но и как некий по посол французского кино, потому что именно с вашим именем связано появление здесь Софи Марсо, э, Фани Ардан, Жерар Дюпардью, э, Жульет Бинош в конце концов. Я помню вас разным на этих мероприятиях, я помню даже вас очень раздраженным, потому что я так понимаю, что прием этих э, по всех смыслах высоких гостей был непростым. Вот расскажите про вот эту оборотную сторону всех этих привозов э, великих французских не артистов, даже икон сюда э, в Украину. Например, мы приглашаем Жильет Бинош, она э, значит должна приехать со своей выставкой, потому что она действительно и талантливый художник, и талантливый поэт. И я думал, Боже, как будет тяжело. Нужна, нужен номер в пятизвездной гостинице. Нуж, просто нужна большая черная машина, потому что все-таки звезда. И я ее встречаю в аэропорту. И значит, я я я уже там, это вот в терминал С, вот. И я ищу. Где она? И я просто ищу. Я же вижу тетку там, но я даже не думаю, ну, кто это такой? Это была Жилет Бенош. Я ее не узнал. Ну, простая, простая женщина. И вы знаете с ней? Просто работать очень просто. Очень просто. Значит, она даже была удивлена, почему такая, такой номер в пятизвездной гостинице мы могли бы попроще, если бы мы знали. Это дорого стоит. И она сказала сразу, я здесь на три дня, и я буду работать. И вы мне просто говорите сейчас, что вы от меня просто хотите, давайте я буду. И действительно была очень просто. Умная, талантливая, без проблем. И, э, и вы знаете, потом ей сделали макияж, прическу. И сразу это так удивительно. Другой человек такая ну, красивая Жюльет Бинош, которую мы все знаем э, удивительно просто удивительно. Есть другие звезды, с которыми гораздо тяжелее, которые просто не хотят есть ужин официальный с президентом Украины, и они вдруг не хотят. Как вам приходится их уговаривать? Что вы тут... Но Чем... мы, мы пытаемся, и не получилось. Я помню, что я не скажу, кто... Кто? Не скажете? Я помню, что кошмар вдруг, большой стол в шикарном ресторане, вот все-таки президент Украины с супругой, вот. И вдруг они говорят, нет, не хочу, нет, не буду. Я не голоден, я не хочу кушать. Ну, говорю, ну как-то возможно. Давайте, давай. Я я помню, я был почти готов на на коленях вот вот умолять. Вот нет. Есть которые еще, не скажу кто, но которые вам звонят вот из гостиницы. Они в, в баре вот и лежат на полу и что мы делаем. Вот. Но есть люди очень, я думаю, еще, например, софьи марсовы Она была с Кристофом Ламбером тогда, у них был большой роман, и тоже очень просто. Даже мы предлагали макияж, она сказала нет, я все сама, нет, спасибо, не хочу. Ну поэтому иногда это очень просто, иногда это очень тяжело, но вы знаете, все равно важнее всего это удовольствие украинцев это дать возможность украинцам общаться с этими людьми, которые играют важную роль в культуре и в мировой культуре. Вот. А потом, что сложно, что иногда я не сплю, что мы со сво... я со своей командой вот всю ночь думаю, где он, куда пошел вот этот кинорежиссер или этот актер на каком корабле с проститутками он сейчас находится и что я буду делать. Или актер, который говорит, вот ты его встречаешь, он без багажа. И он говорит, да, вы все мне, мне купите там в гостинице. Ты думаешь, боже, ну как это возможно? Пятизвездная гостиница. Да, магазин есть, известной итальянской фирмы. А что я буду делать? Как вот? Где я найду деньги? Это все сложно. Но это не важно. Это не важно по сравнению с тем, что мы, значит, команда французского института, мы можем принести, мы можем подарить украинцам. Вот это важнее всего. Вот важно сказать теперь про то, что вы нас для нас готовите? Тут ну, сначала грядут дни французского кино, которые, как, как, как правило, у нас в начале года происходят. Значит, потом та самая французская весна. И мы ведь уверены, что не пройдет ни то, ни другое без какого-то сюрприза. Кого привезете, если это можно об этом вслух сейчас говорить? Вы знаете, пока это еще, еще рановато. Есть у нас переговоры, и я надеюсь, что приедет известный французский кинорежиссер может быть, Жак Удьяр. Но это еще не решено, понимаете. И важнее всего это экономический кризис и наши возможности. Потому что, ну, как вы знаете, ну, и все ваши зрители знают лучше меня еще, что большой кризис и что культура это дорого стоит. Поэтому... Ми пока надіємося, ми навіть молимося для того, щоб була красива французька весна на тоже, на рівні бажань українців і французів. Нагадаю, у нас був Матью Орден. Ми дивилися разом стрічку, яка має назву Едвуд. Трагічну долю найгіршого режисера в історії світового кіно Едварда Вуда молодшого, завершуючи цю програму, я згадую словам директора канського фестивалю Жиля Жакоба, який казав, що більш за все він любить американських акторів, тому що ті. Дуже вдало вміють водночас і ходити червоною доріжкою, і грати перед камерою, і давати інтерв'ю, і носити смокінги, і навіть танцювати. Все це можна цілком адресувати Матію Ардену, тому що він так само все дуже вдало вміє робити. Навіть подивіться, як на ньому сидить костюм. Ну одразу відчуваєш комплекс неповноцінності поряд з ним. А ще він дуже чудово готує, і має навіть такі кулінарні майстер-класи. Правильно, так? Да? Проводить. Ну, вы знаете, да, это правда, но просто я не я не шеф-повар. Я такой бедный француз или такой французик, скажем, который любит готовить, который любит готовить для своих гостей. И, и вот, и у меня, да, были в гостях, была в гостях вот хозяйка сети ресторанов. И она попросила действительно... провісті мастер-класи. І поэтому у нас регулярно, от раз в місяць, мастер-клас в ресторані в Києві. Да. Якщо ви будете мати змогу, зайдіться на сторінку Культурного французького інституту в Україні і ви знайдете всі адреси, координати. Матью годував вже не одного французького режисера, не тільки французького, і ще не годує. Багатьох, а може, і вам пощастить. На сьогодні все це Підпільна імперія. Ми і подивилися кіно, поговорили про життя, і про кіно як життя. А, і прощаємося з вами рівно на тиждень, наступної п'ятниці на «1 плюс 1» Ми з'явимося знову з новим фільмом і новим цікавим гостем. Дякую, що були з нами. Хай щастить.